Привет, друзья! С вами Ух ты Кухня! А у нас сегодня постные голубцы с начинкой, которая вас удивит, я уверена. Мало кто готовит так. Поехали! Для моих постных голубцов понадобятся грибы. Или сушеные, или можно, конечно же, шампиньоны. Беру горячую воду, заливаю их, накрываю тарелкой и отставляю в сторонку. А сейчас, друзья, сковородку на огонь. Опа! Растительное масло, 1-2 ложки, так, чтобы пожарить овощи. Беру одну крупную луковицу и нарезаю на мелкий кубик. Лук выкладываю в сковороду, немного подсолю, перемешиваю и обжариваю до мягкости и прозрачности. А пока натру морковь на крупной терке. Когда лук стал прозрачным, можно, друзья, добавить и морковь. Прямо вот так вот. Оп. Снова перемешиваю и пассерую все вместе, пока морковь не уменьшится в объеме. Ничего здесь поджаривать не нужно. Ну а сейчас капуста. Какие же голубцы без капусты? Я, друзья, если честно, обожаю парить листья. Для меня это прямо увлекательный процесс. Отрезаю эту кочерышку, потому что капуста зимняя. О, какая же я все-таки молодец. Качан капусты опускаю в горячую воду. Ну, друзья, здесь все как по накатанной. Пусть парятся. Слежу за овощами. О, у меня здесь уже все прекрасно. Беру тарелку. Овощ визуально делю пополам. Перекладываю на тарелочку. Они пригодятся мне для начинки. Вот так. А немножечко оставлю. Сюда наливаю 500 мл томатного сока. Такой густой. Обязательно хорошую щепотку сахара. И тушу. Пока не выпарится вся жидкость. Пока не образуются прижарочки, друзья. Пока все парится, тушится, друзья, можно заняться начинкой. Опа! Картофель сырой. Беру и натираю на самой мелкой терке. Когда натерла первую картофелину, беру небольшую луковицу и сразу же натираю. Хочу, чтобы картофель остался светленьким. Ой, луковицу, друзья, можно на крупной терке натереть. Ну давай я тебе с картошкой помогу. Ну? А ты пока не с листья туда повыбираешь. Давай. Ой, какая красота. Так что мясо не положим? И у меня для тебя сюрприз. Сюрприз? Какой Да. сюрприз? А я тебе попозже покажу. Мясной ты мой. Ой, друзья, у нас сегодня жарко на кухне. Подливка наша тушится. Пахнет вкусно. Листики наши парятся. А беру вот так вот и по одному достаю, выкладываю на тарелку и прикрываю крышкой, чтобы больше упарились. Капуста зимняя, поздняя, довольно-таки жесткая. О, даже вот так вот крышкой накрою. А мы можем продолжить с начинкой нашей интересной. Грибочки настоялись, можно сливать жидкость на тарелочку. И вот так вот. Поехали дальше, Сережка. А водичку я добавлю в голубцы по вашим хозяюшке рекомендациям. Очень вкусно получается. Сушеные грибы нарежу. Так, помельче постараюсь. А там, друзья, как получится. Ух, какие ароматные. Выкладываю картофель. Сюда же овощи. Соль по вкусу. Немножко сушеного чесночка, именно сушеного, острых ощущений для мужа. Побольше перчика. В тарелку себе, солнце, в тарелку. Есть такое дело. Можно добавить каких-то пряностей. Только совсем чуть-чуть. Здесь вкусов, на мой взгляд, и так достаточно. Все хорошо перемешиваем. Руцами. Это такой фарш? Да. Руками удобнее всего его перемешать, чтобы грибочки, специи, все хорошо распространилось. Начинку я не отжимала. А может колбасы все-таки добавим? Сережка, ну терпения наберись. Все. Вот такая вот начинка у меня получилась. Поверьте, она очень ароматная, а в голубцах вообще обалденно. Угу. Поехали. Когда в подливке выкипела вся жидкость, образовались на стенках вот такие вот, я думаю, видно, да, прижарочки, добавляю эту грибную водичку. Опа. Песочек весь оставлю на дне. Перемешиваю. Не нужно ничего здесь долго готовить. Нам главное собрать все вкусы.
Это и будет подлива. Да, ароматная подливка. Запах сразу грибов какой пошел, а? Угу. Томаты, грибочки, ой, класс. Картошечка, классика жанра, капуста. Вообще обалденно. Выключаю нагрев, пусть немножко отдохнет. А я сейчас, Сережка, для тебя сюрприз. Оп! Ух ты! Да, у меня здесь граммов 400 мяса, лук. Добавляю немного гречки. Она у меня просто запаренная в кипятке. Сюда же соль по вкусу. Ну как же я тебя оставлю без мяса? Счастье ты мое. Благодарю. Сделаю ассорти. Ой, перчика подбавишь. Да, тут тебе на здоровье. Да достаточно. Достаточно. Снова все хорошо перемешиваю. Ух, какой фарш хороший получился. У меня такой, ух, и лучка здесь хорошо, 2 луковицы добавила. С гречкой тоже очень вкусно получается. Ну вот и все, друзья. 2 простейших и, поверьте, очень вкусных начинки на голубцы готовы. Умничка ты. А сейчас мое самое любимое. Берем кастрюлю, в которой будем готовить голубцы. На дно немножко соуса, чтобы покрыло. Ну и начинаем вытворять. Не знаю, как вы, друзья, а я очень люблю крутить голубцы. Вырезаю твердую часть. С какой начнем? Ну, конечно же, начну с интересной нашей начинки. Картофель. Выкладываю в голубчик и сворачиваю. Тут уже кто как любит, так и крутит. У меня это будет вот так. Оп, оп, оп. Сюда и здесь. О, вот такой вот крошечка у меня получился. Выкладываю в кастрюльку и продолжаю. А давай чередовать. Мясо с гречкой тоже сюда и сворачиваем. Да, капусточка, конечно, у нас, Сережка, с тобой жесткая. Но ничего, мы справимся. Конечно, мы справимся и с этим. И сюда же. Ну, класс. Ставьте лайки, друзья, за такие вкусные голубцы. А я беру подливку, которая у меня осталась, и заливаю голубчики. Ох, какая она ароматная. Долью немножко воды холодной. Или горячей, какая есть. Что под рукой, друзья. Вот так вот будет достаточно. Чуть-чуть добавлю сольки. Так мне интуиция подсказывает. Хотя я все солила, друзья. И последний штрих. Накрываю сверху пергаментом. Накрою крышкой, чтобы подстричь эти краешки. Можно, конечно же, использовать фольгу. Но говорят, она вредная при запекании. Прислушиваюсь к вашему совету, друзья. А мне удивляет, почему крышкой просто нельзя? Потому что, когда оно под пергаментом, Сережка, оно подпечется, будет румяным. Понимаешь? Вот так вот. Все. Ставим в разогретую до 200 градусов духовку примерно на час 20. С Богом. Друзья, прошло 1,5 часа. Я выключаю духовку. И оставляю голубцы еще в ней на 20-30 минут. Сережка говорит, неужели сейчас покормят? Покормим. Достаем. Опа. Они еще там. Ну хвались, какая тут красота. Опа, посмотрите. Ух ты. Да, даже немножечко подрумянились. Ну насыпай давай. Ну давай. Сколько тебе? Да таких крошечек, наверное, с десяточек, да? Это точно. А ты ж понимаешь, что самое интересное сейчас будет? Где, с чем? А что так я не увижу? Ну так не увидишь. А что ты так видишь? Не видишь. Немножко подливки, чтобы сочнее было. Где ты тут увидишь какой? Здесь. Вот это точно будет сюрпризом. Загадка, друзья. Жена у тебя женщина-загадка. Это точно. Ну, конечно же, и себе, любимой. Оп. Ну, еще один. Пусть будет мне или тебе. Класс? Класс. Ой, как же это вкусно пахнет, друзья. Аромат такой, все смешалось. Картофель, грибы, мясо. Это томатная подливка. Это просто нечто. Друзья, экспертное мнение.
О, с мясом появилась. Попался с мясом. Да, мне с картошкой понравилось. Я съел вообще классно. Мне вообще зашло. Ну еще раз с картошкой я покажу как. Это с картошкой. Угу. Круто. Горячий, правда. Но вкусный. Я вижу, пальцы облизываешь, значит вкусно. Угу. А с мясом и с гречкой? Ну, еще да, с мясом и с гречкой есть еще. Мне с картошкой реально понравился. Я даже не ожидал, так чтобы оно такое, так Ну. вкусно. И с мясом вкусно. С мясом это классика жанра. Угу. Просто лайк. Благодарю тебя. Наслаждайся. Добавка будет. Конечно, буду за добавкой, это же вкусно. У меня Сережка всегда с добавкой ест. Сколько б не ел, чего б не ел, всегда добавку просит. Кроме ресторане, да? Ну да. Ну да, в ресторане не просит. Со сметанкой, да? Вообще шикарно. Полюбилась мужу, друзья, это морковное печенье. Решила поделиться и с вами. 100 граммов моркови натираю на самую мелкую терку. А что ты на одну порцию всего делаешь? Я сделаю, Сережка, для рецепта, а за кадром сделаю тебе и на 3. Фух, все, друзья, я с этим справилась. Морковь отставляю в сторонку, займусь тестом. В этом рецепте мне понадобится 100 граммов овсяной муки. Я ее, друзья, никогда не покупаю. Беру хлопья, отвесила 100 граммов и измельчаю в кофемолке. Даже если и останутся какие-то фрагменты, не страшно. От этого печенья получится только вкуснее. Пересыпаю в миску и продолжаю. Кофе не пьем, а кофемолку имеем. Ну да. Сюда же добавляю 100 граммов ржаной муки. Да, друзья, именно ржаной. Попробуйте, обалденно получается. Чайную ложечку разрыхлителя, пол чайной ложки молотого имбиря, сахар по вкусу. У меня это будет Можно и 3. 3 столовые ложки, больше нет. Можно добавить измельченного грецкого ореха, изюма. Тут уже полет фантазии. Перемешиваю это все дело. Добавляю морковь. Она уже немного пустила сок. Сюда же вливаю 80 мл растительного масла без запаха. И начинаю замешивать тесто. Поначалу будет казаться, что тесто не хочет слепляться, такое непослушное. Но терпение. Вера и труд все перетрут. Да? Это точно. Все, замешиваю тесто. И все. Да, Так быстро. да, друзья, и все. Оказалось бы сначала, да? Угу. Главное начать. Да, вот такой вот кецик, я на него так говорю, получается. Все, осталось только формовать печеньки, это еще быстрее. Беру чайную ложку, тесто, скатываю вот такой шарик и выкладываю на противень. Какие красавцы, мини-колобки. Колобок, колобок, я тебя съем. Сейчас Сережка тебя съест. Размер, конечно же, друзья, может быть любой. Кто любит побольше, кто поменьше, а кто средний. Беру вилку и обратной стороной надавливаю на печеньки. Делаю вот такую вот форму. Самая простая. Зато как оригинально смотрится, да? Вообще шикарно. Скажи. И поехали. Смелее. Красота, тра-та-та. Все, погнали в духовку, разогретую до 180 градусов на 15 минут. Что там наши печеньки? Прошло 15 минут, и печеньки у нас идеальные. Посмотрите, какая красота. Румяные такие получились. Ух, класс. Аня, давай уже пробовать печенье. Сережка, дай сначала покажу, потому что я тебя знаю. Слопаешь, как обычно, весь противень. И Сейчас. людям не покажем. Ну, сейчас разломлю и покажу. Посмотрите, какая красота. Друзья, ржаная мука в печенье делает чудеса. Попробуйте приготовить хотя бы раз. Я уверена, вам понравится. Это правда, очень вкусно. А особенно с молочком. Да, Сережка у меня с молоком их лупит, а я и радуюсь, потому что вкусно, быстро и полезно. Открывай рот. Давай. А? Красота? Благодарю тебя, мое солнышко. Ставьте лайки, друзья, за такое вкусное, полезное печенье. Друзья, посмотрите, он уже половину схомячил и еще тянется рука. Сережка. Анютка, так они такие вкусные. В этот раз ты их запекла. Вообще вкусные, такие чернявые, как ты. Так что, солнышко, за твое здоровье. Благодарю тебя. Вот так вот, друзья, их нужно хорошо подпекать, чтобы они были вот такие вот красивые, хрустящие. Лайк. Лайк. Ставьте лайки, друзья.
А Вкусно. Сережка сейчас это все доест, если я не спрячу. Наверное, спрячу, потому как боюсь за его здоровье.